И правильно сделали, что запретили. Ну, может быть, и плоховато, что в городе нельзя. Он идет, но в таких общественных местах, конечно, это очень правильно. И я приветствую того человека, который придумал этот закон и весь парламент, который ее поддержал. Если человеку хочется пусть курить, это его право выбора. Его здоровье. Поэтому тут такой вопрос честно отношусь к закону полностью положительно. Единственное, что не нравится, что закон, который не позволяет курить, не разрешает курить заведения людях. То есть, как бы, насчет того, что нельзя курить в общественных местах, это хорошо. Окружающих много кого не устраивает, но я думаю, что со временем всем это понравится. Может, даже многие бросят курить, и это скажется очень положительно на их здоровье. В общественных местах не стоит, все-таки надо уважать ближнего своего. Я сам курю, и к курению отношусь негативно, тем более в общественных местах. Ну, у каждого есть право выбора. Я Ущемляет против. Ущемляет очень сильно. Вот, только, только курила на лавочке. Вы знаете, если бы ко мне кто-то подошел, я бы очень расстроилась. Штраф бы не платила однозначно. Если специально отведенные места, пожалуйста, ничего не ущемляется. Приходи и кури. А зачем должны страдать те люди, которые не курят, дети, например, окружающие? Я считаю это верно. такой вред страшнее его нету. Зайдите в онкологический центр у нас вот там на Днепропетровском шоссе и зайдите там и, по, и, и вот эти все курцы, которые не курят, они 2-3 года дольше живут, а которые курят за счет вот этих сигарет сокращают даже и при химиотерапии при всем и все равно сокращает себе жизнь два раза. Всего лишь три месяца не курю, но при этом. Мне безразлично, человек курит или не курит. Невозможно с ребенком нигде не пройти, ничего, везде накурено, напалено, на, на остановке стоишь, тоже нельзя постоять нормально. Везде просто дышать невозможно. Закон, безусловно, он должен как-то отобразиться на нашей молодежи. Я сам бросаю курить, вот уже пятый день.